В Акмуллинском университете завершился региональный образовательный кластер «Фабрика компетенций». В течение 3 дней школьники Башкортостана, а также Луганской и Донецкой народных республик готовили проекты по различным направлениям. Ученица Белорецкого района Арина Серегина совместно с другими участниками кластера разрабатывала проект по направлению добровольчества. Как отмечает Арина, осенние каникулы проходят активно и интересно и с пользой. Она познакомилась с актуальными практиками развития добровольчества в молодежной среде и узнала, как создать эффективный проект. Раньше, если я боялась создавать свой проект, как-то его осуществить, а сейчас я просто слушаю историю наших спикеров и понимаю, что это действительно реально, если ты хочешь этого. По треку «Экология и туризм» участники программы занимались с руководителем всероссийского студенческого конкурса «Твой ход», экспертом-наставником сервиса «Росмолодежь Гранта» Юрием Поставничем. Трек направлен на формирование системного понимания взаимосвязи экологии, туризма и гостеприимства. С учетом того, что это школьники, с учетом того, что у ребят нет опыта большого именно проектирования, работа хорошо идет. Они стараются услышать каждый шаг, каждый пункт, который мы доносим до каждого из них в их маленькие волшебные головы и мысли. И тем самым мотивируются, наверное, на развитие себя и пытаются сделать что-то большое, что делают взрослые люди. Школьники познакомились с технологиями эффективного общения целевой аудитории проектов, смогли повысить уровень спортивного менеджмента, узнали, как формировать креативное мышление при создании проектов. У меня была изначально другая тема проекта, но я понял то, что лучше сменить ее, так как она более перспективной. Мне все нравится. Немного трудно, конечно, многим ребятам, мне тоже в том числе, но справляемся. Защита проектов образовательного кластера «Фабрика компетенций» прошла в концертном зале вуза. Представители с каждого трека рассказали членам жюри и участникам программы про актуальность, целевую аудиторию, проектные решения, поделились планом реализации и перспективы своего проекта. Работы школьников оценивали представители Акмуллинского университета и Российского движения детей и молодежи. Первый проректор по стратегическому развитию БГПУ имени Акмуллы Алмаз Мустаев отметил, что университет готов поддержать и помочь реализовать работы участников образовательного кластера. Я думаю, что все у нас с вами получится, судя по тому, что вы сегодня выступали, говорили, верили в это. И поэтому я каждому желаю реализовать ваш собственный проект, реализовать себя через проект. Поэтому желаю вам всем удачи, и мы не прощаемся. На торжественной церемонии закрытия образовательной программы состоялось награждение авторов лучших проектов. Им вручили диплом победителя. Мы сформировали проект «Естественный отбор», который будет заниматься популяризацией науки среди школьных учреждений. Мы уже перед проректорами под камерами сказали, что мы обязательно этот проект реализуем, чего бы нам этого не стоило.